Як надати волосся об'єму? Мене часто хвилює це питання, особливо коли самі доводиться робити зачіску на якісь урочисті події. Давайте послухаємо, що радить В'ячеслав Дюденко. На мастер-класс к Вячеславу Дюденко в этот раз пришла ведущая подробностей Анастасия Даугуля. Добрый вечер. И прямо сейчас несколько тем выпуска одной строкой. Хочется добавить прически объема. Что делать в такой ситуации? Сегодня мы как раз поговорим на тему, как сделать волосы более объемными. Прежде всего, для пышности всегда можно простричь объем. И при этом не обязательно трогать длину волос. Также можно создать опорную химическую завивку. Ну и можно использовать один из способов наращивания. Но при этом важно соблюдать меру. А что вы можете посоветовать для того, чтобы создать объем в домашних условиях? Существуют специальные и шампунь, и кондиционер, которые помогают сделать более пышный объем. Вячеслав, после мытья что из вспомогательных средств может нам помочь в достижении нашей благородной задачи? Но дело в том, что существуют еще специальные средства для укладки, которые придадут объем волосам. Для того, чтобы лучше приподнять корни, можно использовать как минимум вот такие узкие те электрощипцы гафре. На случай, если специализированных щипцов гофре нет, можно ли выйти из ситуации более простым способом? Да, можно, конечно же, взять более традиционные электрощипцы и сделать тоже пол оборотика у корней. Ну, конечно же, можно применить расческу обыкновенную. С помощью ее можно выполнить просто прикорневой начес. Объем точно есть. Спасибо огромное за мастер-класс. Теперь я знаю, что все в наших руках. Я думаю, что впредь у вас будет масса возможностей поддерживать свою прическу в надлежащем виде.